пытаемся определенным образом внедрить учащихся в осмысление оккультных знаний, которые являются следствием вневременной мудрости. Это делается для того, чтобы они самостоятельно, исследуя эти знания, смогли сами с помощью своей души, или, как мы говорим, дживы, ответить на свои же вопросы, а потом перепроверить свой ответ с тем ответом, который исходит от учителя, и выяснить для самих себя, правильный это был ответ или неправильный. Если неправильный, значит контакт налажен не с самой дживой или эго с большой буквы, а с его тенью, так называемой тенью, то есть эго включено в структуру каузального тела человека, и поэтому явно искажающий правильный ответ. Вот здесь на базе этой информации есть вопрос, который поступил от Ольги Михайличенко, и звучит он так. Девачан упразднен. Мы не совсем понимаем, что Ольга подразумевает под девачаном и что означает его упразднение. Поэтому дадим вождю дать правильную интерпретацию этого вопроса, этого ответа на этот вопрос. Ну да, вопросов в первую очередь, потому что идет вопрос, звучит, ну как бы типа да, девачан устранен. А вообще-то Ольга знает, что такое девачан, да, и как это он может быть устранен. Возможно, да, для тех душ, которые действительно уже сегодня не видят себя в перевоплощенном состоянии в будущем, эти души, как мы уже говорили, отработали ту задачу, которая была поставлена именно вот в эту, да, арийскую пятую эпоху. И эти души, по большому счету, закончив свое функционирование, уходят в реалии, да, вот этого запасников, где-то складов, которые находятся опять же в этом девачане, и далее более функционировать в реалиях этой нашей планеты уже не будут. Не будут, потому что уже у них не хватит того собственного опыта, который должен, по большому счету, у них был накопиться для того, чтобы использовать его для следующих жизней в уже новой реальности. И, как вы понимаете, сам Девачан это имеет определенное оккультное понимание, и это оккультное понимание нужно находить в теософском словаре Елены Петровны Блаватской, где мы читаем, что это то место, где и пребывают души между воплощениями Манас, Будхи, Атма. То есть то место, где именно и присутствует девы второго луча, которые и волакивают перевоплощающиеся души людей для того, чтобы на базе тех сведений, тех энергий, тех качеств, которые присутствуют в самом именно девачане, дать этим же душам возможность по-новому уже в воплощенном состоянии попытаться набрать очередного опыта. Но есть целые группы, по большому счету, вот так мы их называем, людей, которые действительно уже закончили этап своего функционирования как душ в этой и будущих реальностей, но это совсем не значит, что они перестанут как личности функционировать. Абсолютно нет. Они как личности и переместят самих себя уже на уровень, мы называем шестой подуровень субстанциальности или уровень так называемого рая. Того самого рая, о котором мечтают все, без исключения верующие в тех или иных богов. А этих богов достаточно много, и у каждого человека свое собственное личное восприятие этого самого бога. И получается, что если такая душа заканчивает воплощение или процесс воплощения уже в следующих временах, вот этой нашей Манвантари, но это будет однозначно обозначать, что ее личность
человека, личность, уже созданная душою, переместит себя на 6-й уровень субстанциальной реальности, на тот самый рай, о котором говорят все без исключения религии, и эти личности будут в этом райском своем существовании жить на этом 6-м уровне достаточно долгий промежуток времени до следующей манвантары. Это сотни тысяч лет, по нынешним меркам, если мы будем так вот рассматривать. И их существование в этом раю на 6-м уровне и даст им возможность понимания того, что да, действительно, девачана нет. Он для этих личностей будет упразднен. Эти личности о девачане уже никогда не узнают и не поймут, потому что девачан это та реальность, в которой существует и присутствует только и сугубо человеческая душа. Та самая душа, которая была создана на основе божественных манасапутр, та самая душа, которая пока что пребывает на самом низшем уровне, ее функционирования, мы говорим о девачане, уровне атмического подплана, ментального плана или так называемого монасического плана. И эта же душа имеет доступ к будхическому плану и к атмическому плану, потому что эти планы влияют на существование всех тех же душ. И если душа заканчивает свое воплощение, а мы сегодня четко можем заявить, что как минимум половина людей, проживающих на нашей планете, они заканчивают свое воплощение уже сейчас в этой 5-й арийской эпохе, для того, чтобы в следующей, 6-й уже эпохе, в какой-то из подэпох начинать этап нового своего становления и новых своих воплощений. И уже в следующей манвантаре эти души, если личности, которые созданы сегодня этими душами, не найдут выхода из этого 6-го уровня вовне, и будут дальше пребывать в субстанциальной реальности, где, как вы понимаете, пралая не действует, если будет здесь у нас в какое-то время в будущем существовать это состояние пралаи или затишья, такое же, как на Марсе сегодня. То есть мы видим, что на Марсе жизни нет. Вместе с тем, внутри Марса, в его субстанциальности, эта жизнь проходит. Абсолютно то же самое и будет для Земли. Она будет находиться в состоянии пралаи, но вместе с тем личности, которые были созданы этими душами, будут существовать в субстанциальности и ждать того момента, когда они будут востребованы уже душами, которые начнут снова воплощать себя. И тогда эти души будут выбирать из субстанциальной реальности опыт личностей, которые, как вы понимаете, вечно уже будут жить в раю. И эти личности, непосредственно переходя уже в новые состояния уже воплощенных душ, будут использовать тот опыт, который хранился в субстанциальной реальности, в том месте, где девачана просто не существует. Девачан – это энергии 2-го луча, сугубо 2-го луча, это божественные энергии, божественных дева, в то время как в субстанциальной реальности функционируют энергии 3-го луча, это энергии лунных владык. К божественности они имеют мало какое отношение, и поэтому им эти, соответственно, знания и понимание о девачане, о божественности как таковой и так далее, этим личностям уже не нужны будут. Вот поэтому у некоторых учащихся и может возникнуть вопрос у их личности, непосредственно их личности, о том, что да, действительно для этих личностей девачан упразднен. То есть мы говорим о том, что уже эти личности не
видят себя в будущих перевоплощениях, а их души потихонечку начинают уходить в реальность все того же Девачана, чтобы в ней быть, ну, как в запасниках у того же Эрмитажа, спрятанными до следующей Манвантары.